такая находка. Ничего нету. Ни одного ни еврика, ни рублей, ни монет. Я посмотрел все отделения. Ничего нет в этом кошельке. Вообще ничего нет. Ребята, не бросайте свои кошельки и пропуски в воду. Зачем вы это делаете и нахуя, бля? Я не понимаю, бля. Говорят, что в Москве и в других городах России находят кошельки. Ни в одном отделении даже карточек не было. Просто ничего нет, ребят, вообще. Хотя, что мусорить? Дворник уберет. Может, бомжи заберут. Вот такая вот находка без ничего. Ценных евриков нету.